Животные чувствуют окружающий мир гораздо тоньше, чем человек, поэтому людям нужно им больше доверять. Особенно в тех вопросах, которые находятся за гранью их понимания. Старый лесник Ермолай Конюшкин, живущий в сибирской глухой деревне, как-то наткнулся в лесу на маленького, голодного волчонка. Зверь по неопытности попал в капкан и никак не мог вытащить из него переднюю лапу. Старик пожалел маленького щенка и освободил его. Ермолай уже собрался уходить, как понял, что без его помощи волчонок не выживет. Он даже не мог самостоятельно встать на лапы. Так зверек и стал жить в избушке у лесника. Благодаря хорошему уходу и сытной еде, волк вскоре поправился, хотя так и продолжал немного прихрамывать. Вскоре Ермолай почувствовал, что больше не может жить в деревне, так как сил на ведение хозяйства и огорода у него почти не осталось. Пожилой мужчина перебрался в город к старшей дочери Тамаре. Дом Ермолай оставил своему взрослому внуку Андрею, парень как раз недавно женился, и поэтому с радостью переехал вместе с молодой женой Натальей в дедушкин дом. Через некоторое время семья стала ждать пополнения. У них должен был родиться сын. Все это время волк постепенно привыкал к новым хозяевам, но если Андрея он как-то сразу принял, то к молодой женщине относился с опасностью. Лишь когда у молодой хозяйки стал от беременности расти живот, волк как-то к ней подобрел и даже стал принимать от женщины пищу. Казалось, что жизнь молодоженов и в дальнейшем будет похожа на сказку. Но спустя время в доме случилось несчастье. Однажды зимним, морозным днем, когда Андрей был на работе, Наталья затопила печь и прилегла вздремнуть. Но то ли от забывчивости, а может из-за своего интересного положения, молодая женщина забыла открыть затвор. Спальня наполнилась угарным газом, отчего Наталья потеряла сознание. Вернувшись после смены, Андрей увидел лежащую на полу супругу, которая не подавала признаков жизни. Он поспешил вызвать скорую, но было уже поздно. Врач сказал, что здесь он помочь, к сожалению, не в силах. Андрей был вне себя от горя. Он стоял на коленях рядом с погибшей женой и тихо плакал. Внезапно дверь приоткрылась, и в комнату вошел волк. Он раньше редко просился в дом, а тут почему-то сам потолкнул дверь лапой, подошел к телу покойной и долго на него смотрел. Внезапно волк сорвался с места и стал лизать руки погибшей, а потом попытался добраться до ее лица. Андрей был вне себя от ярости. Он прогнал животное на улицу и посадил его на цепь. Всю ночь волк выл во дворе, словно сошел с ума. Настал день похорон. После окончания всех печальных процедур, молодой вдовец вернулся в дом и заперся на кухне. Зверь продолжал выть, пытаясь при этом перегрызть цепь. Андрей со злости хотел его пристрелить, но вместо этого подошел к волку и снял с него ошейник. Тот сразу же бросился в лес, в сторону кладбища. Конечно, мужчина не обратил на это внимания, ему было уже все равно, кто, куда и зачем побежал. Утром следующего дня он вместе с родителями погибшей жены пошел на кладбище проведать покойную. Когда они подошли к погосту, то увидели, что за оградой что-то происходит. Могила была наполовину разрыта, а в ней стоял их волк. Он пытался раскопать свою хозяйку. Люди возмущенно стали его отгонять от места захоронения. Но внезапно они услышали стон. Звук доносился снизу. За каких-то несколько минут, стирая руки в кровь, люди достали тело несчастной женщины. Она оказалась жива, а еще одно маленькое сердце внутри нее продолжало слабо биться. Женщину и ребенка удалось спасти. Удивлению врачей не было предела, ведь когда они ранее составляли заключение, пульса у девушки действительно не было. С тех пор волк стал для этих людей не просто домашним питомцем, а полноценным членом семьи. Ведь если бы не его настойчивость, то под землей так и остались бы лежать две невинные жизни. Спасибо, дорогие зрители, что дослушали до конца. Делитесь своим мнением в комментариях, а также подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного.